Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, о цій Порі, сімейний тележурнал Світ родини та я його ведуча Христина Пасічник. Якщо на шляху до вашого щастя ви зустріли перешкоди, не зупиняйтесь, тільки не прислухайтеся до порад, що підготував для вас сімейний тележурнал Світ родини, і я впевнена, що все у вас буде добре. Про те, як привчити дитину робити ранкову зарядку, ви дізнаєтесь у рубриці Казкові рухи у рубриці «Розвиваючі ігри йтиметься про те, як за допомогою гри можна всебічно розвивати свого малюка. А також на вас чекає рубрика Щоденник вагітності, в якій досвідчений лікар-акушер-гінеколог Валерія Деревенко продовжує розповідати про зміни, що відбуваються в організмі жінки на восьмому тижні вагітності. Тим дасть поради вам, любі майбутні матусі. Залишайтеся з нами. На вас чекає багато цікавого. Минулого тижня ми говорили про зміни жіночого організму, що відбуваються на сьомому тижні вагітності. Сьогодні ж тема нашого щоденника восьмий тиждень незабутнього дива. Закінчується вже другий місяць, що вважається одним з найскладніших періодів вагітності жінки. У цей період слід бути особливо обережною. На восьмому тижні відбуваються нові зміни. Більш детальніше про всі ці відчуття та перетворення на восьмому тижні вагітності нам сьогодні буде розповідати досвідчений лікар акушер-гінеколог Валерія Деревенко. Вітаю вас! Добрий день, Крістіна! Розкажіть нам, будь ласка, які зміни у жіночому організму відбуваються на восьмому тижні вагітності? На восьмой неделе беременности мы можем замечать первые спонтанные движения малыша. Хорошо уже вырисовываются ушные раковины, носик, верхняя челюсть. Также хорошо видны ручки и пальчики. А вот нижние конечности появятся немножечко позже. И на этой недельке беременности ваш ребенок длиной 13 мм, если мерять от затылка головки до основания попки. Если говорить об изменениях в организме будущих мамочек, то хочется сказать, что ваша маточка сейчас в форме гриппфрута и не выходит еще за лобковую кость, поэтому девочки как бы ее не чувствуют. Но на этой недельке беременности могут быть такие слабенькие спазмы маточки, как по типу во время месячных. Это называется но матка — это мышечный орган, и, в общем-то, она может приходить в тонус. Но есть такое понятие, как норма тонус. То есть если это не беспокоит, нет особых болезненных ощущений, то, в принципе, нормально — это реакция маточки на растущий эмбрион внутри тобто вам не нахваливаться. Нет, если это однократно, двукратно в день, особых беспокойств не вызывает, то, в общем-то, это нормально. А мы отремовали листа, вид Натальи из Донецка, вот Вот была я у сестры в гостях, а она мне сказала ни в коем случае не обжигаться, а то у ребенка будут родимые пятна. А я сижу и думаю, за всю свою беременность много раз уже обжигала то палец, то руку. Что вы думаете по этому поводу, правда ли это, или все-таки суеверие? Пани Валерия, я вы это это. Ну, дорогие телезрительницы, и не только Наталья, и все остальные будущие мамочки, абсолютно не беспокойтесь, это действительно суеверие, на которое абсолютно не надо обращать никакого внимания. И беременность в то время, когда вас окружает множество суеверий, каждый пытается, прохожий, и в том числе и родственники, дать какие-то свои советы, кто когда-то где-то что-то слышал. Обязательно это надо информацию, будь она хорошая или плохая, считают своим долгом вылить на будущую мамочку. Поэтому, девочки, не обращайте внимания, живите полной жизнью, обращайте внимание только на все красивое, на положительное, радуйтесь жизни. Существует множество суеверий, может быть, какую-то передачу мы немножечко посвятим больше, но забегая чуть-чуть наперед, хочу сказать родственникам, что, пожалуйста, не запрещайте мамочкам, пусть это даже на самом малом сроке беременности, заходить в детские магазины, обращать внимание на детские вещи. Если мамочке очень хочется купить эти маленькие носочки или шапочку, предоставьте ей такое удовольствие. Это дополнительные положительные эмоции. Это будет ее настраивать на благополучное вынашивание беременности. Поэтому да, покупать вещи да, заранее можно, в этом ничего нет абсолютно плохого. Это настраивает мамочку на положительный исход беременности. Это самое главное. Как девочка себя настроит, такова беременность будет. Чемало жен, у унашему свету, у нас сейчас знают про такую инфекцию, как герпес. Она очень распространенная, и вот насколько небеспечно это про вагитность, как лекувать ее, что делать и герпес. Да, абсолютно правильно. Заболевание небезопасное для всех людей в состоянии беременности особенно. Но опасность представляется только при первичном заражении. Если женщина не болела герпесом до беременности и заражается им во время беременности, тогда есть как бы прямая угроза для ребенка. Если же это уже хроническое заболевание, в большинстве случаев в принципе так и бывает, что заражаются им еще бывает и в подростковом периоде и да. с началом половой жизни и во взрослой уже жизни. Вот, э, поэтому, в общем-то, большой опасности не представляет. Только первичное поражение, заражение может вызывать тератогенный эффект, то есть как бы уродство. Вирус простого герпеса существует двух типов. Mm -hmm. Существует первый тип, это то, что э, поражение верхней части туловища. Это высыпание герпетические на губах, на слизистой носа, могут быть полости рта, э, на туловище. И вирус простого герпеса второго типа, или его еще называют генитальный герпес. Но в связи с тем, что очень активизировалась половая жизнь сейчас у людей, стала разнообразная, эти два типа, первый и второй, уже смешались. Поэтому как первый тип мы можем находить на гениталиях, второй тип мы можем находить на верхней части туловища. Поэтому сейчас говорится просто вирус простого герпеса. Еще работы мая будет нематуси, якщо в ней все ж такое всех герпес, как ликувато его або еще ну, Во-первых, девочек обследуют до беременности, обследуют в начале беременности, то есть отслеживают, когда же произошло это заражение. Если все-таки там уже выработались иммуноглобулины G, то есть это реакция организма о том, что когда-то женщина переболела этим вирусом, заражение произошло вирусом простого герпеса, и он уже в хронической форме. Mm. Вот. Если же мы отслеживаем, что во время беременности произошло первичное заражение, конечно, будет назначено противовирусное лечение, хотя противовирусные препараты доказано, что они проникают через плацентарный барьер. Вот, поэтому здесь, смотря в каком триместре, будет назначена терапия именно инфекционистом в сочетании с врачом-акушером-гинекологом. Это будет индивидуально разработанная схема для каждой девочки. Если мы говорим о профилактике, да, или Я хроническом, говорю, да. да, как как профилактические меры. То есть вся проблема заболевания в том, что как только ослаб, ослабляется иммунитет, а он в принципе во время беременности и так ослаблен, и то есть девочки могут быть подвержены, да хроническим заболеваниям, которые могут проявляться, либо там первичному заражению. То есть надо укреплять иммунитет, прогулки на свежем воздухе, нормальное питание, нормально высыпаться, потому что вот эти как бы простые такие вещи в жизни, человек не выспался, иммунитет снижается дополнительно сразу на 25%. Как только иммунитет снизился, вирус просыпается и начинает свое болезнетворное действие. Избегать, возможно, контактов с больными людьми. Вот, часто мыть руки, потому что перенести можно и таким контактным путем. Вот если в семье кто-то болен герпесом, значит, выделить ему отдельную посуду, или у мамочки должна быть отдельная посуда, именно на время, когда вот есть такие герпетические высыпания. Багатьох матусь дуже хвилює алергія у дитини. Вони хвилюються про те, що ось, як вони харчувалися під час вагітності, ось це харчування може вплити на якісь ось аллергічні прояви у дитини. Вот, чи правда, это, че от харчования зависит аллергия? Сейчас, к нам попробуем разобраться в этом моменте. Значит, из того, что э, доказано, э, в первом триместре употребление синтетических витаминов может привести к ранней аллергизации плода. То есть мы говорим о витаминных препаратах, за исключением фолиевой кислоты. Я думаю, мы уже всех зрителей просветили, и они уже знают, что такое фолиевая кислота и для чего она применяется. То есть от нее негативного эффекта. Не, не, не наблюдается. А вот если комбинированные витамины и употребление в раннем триместре, еще раз повторяю, что есть доказательная медицина, которая говорит нам о том, что возможен риск ранней аллергизации плода. Если мы говорим о питании будущей мамочки, то, в принципе, природа ее защищает, и плаценты защищают ребенка. И есть такая теория, что наоборот, во время беременности, чем с большим количеством продуктов мамочка познакомит своего ребенка, тем менее он будет подвержен после рождения аллергии. То есть для него эти уже вещества будут знакомы. А вот те мамочки, которые очень соблюдают диету, никогда не едят цитрусовых или шоколада, то есть все должно быть умеренно. Мы не говорим о том, что ящиками, килограммами кушать мандарины, апельсины, и это будет полезно, не сдерживая себя. Все должно быть один большой апельсин в день. Это достаточно для того, чтобы насытить свой организм витамином С, вот, или скушать там несколько полосочек шоколада, или там две шоколадные конфетки. То есть во всем нужно соблюдать меру. И тогда и с вами, и с вашим ребенком все будет в порядке. Так, а у нас есть еще один лист от из Мариуполя. Она пишет. А можно ли загорать во время беременности? Тоже актуально. Так. так. Давление сейчас в норме. Самочувствие тоже. У меня ноги наполовину загоревшие, руки также. Остальное тело бледное. Подскажите, как быть? Чекаем мы на Вашу Ну, я понимаю, волнение мамочки. Хотелось бы, конечно, эстетически улучшить да, свой э, вид. Конечно, загорать можно, но опять же разумно. В утренние часы э, до 10 часов утра Вы можете находиться на пляже или вот на, открытых, э, на открытой местности, где кожа, тела будет доступна солнышку. Вот и после десяти уходить в тень, уходить домой в помещение, то есть не подвергаться излишнему облучению солнышком. И точно так в вечерние часы после четырех часов вы тоже можете пребывать, пожалуйста, на солнце, чуть-чуть загореть, улучшить свое настроение и внешний вид. А я вставать сюда солярия? Отрицательно. Не может будущим мамочкам категорически нельзя посещать солярий. С приводу эстетичного красоты, красы, так, майбутньому матусі, фигура змінюється, але бажання бути красивой залишається завжди у жінки. Ось, як правильно підбирати одяг майбутній матусі, щоб бути і красивой, але щоб це було зручно, щоб не нашкодити не собі, не майбутньому малюку? Абсолютно правильно. В любой период своей жизни женщина должна оставаться женщиной привлекательной, красивой, нравится себе тогда она будет нравиться и окружающим. И вот золотое правило э, дресс-кода беременной женщины гласит о том, что одежда должна быть не только красивой, но и удобной. Особенно второй, третий триместр э, категорически нельзя допускать сдавления в области груди и в области животика. Ну, давайте поговорим немножечко э, подробнее. Так? Такая важная тема, всегда очень много вопросов от будущих мамочек. Э, Начнем с белья. Белье должно быть из натуральных тканей, гигроскопичное. Почему? Потому что у мамочек увеличен э, обмен веществ практически на 20%, чем вне состояния беременности. Поэтому, когда э, окружающим холодно, им жарко. Вот, и окружающие их иногда не понимают. Вот этот вот повышенный обмен веществ ведет к тому, что девочки могут быстро перегреваться и увеличивается при этом потоотделение. Поэтому ткани должны быть натуральные, хлопчатобумажные, гигроскопичные. Бюстгальтер должен быть без косточек, удобный, красивый. Несколько рядов застежечек, чтобы вы могли менять размер. Во время беременности грудная клетка она несколько расширяется, увеличивается объем молочной железы. Поэтому должно быть комфортно дышать, он не должен давить. Плавочки. Девочки, стринги откладываем до лучших времен, да? у вас сейчас, сейчас очень хорошее время. Я имела в виду, что на послеродовый период и где-то, может быть, там, ну, месяца через четыре после родов, если уж такая необходимость есть, одеть стринги, отложим их до, вот, до этого времени. Трусики могут быть специальные для мамочек, либо это может быть обычное белье, просто вы берете его по размеру, те же, допустим, там бикини-трусики, и носите под животиком. Либо, если это специальные трусики, чтобы они были закрывали животик, но не было давящих резиночек, чтобы ничего не терло, не давило, то есть одежда должна быть максимально удобная. Особое внимание хочется обратить на обувь. Пикборы мы знаем, не, можно. да, каблучки оставляем тоже где-то так, чтобы более длительное время носить не раньше, чем через полгода после родов так, чтобы себя не травмировать, потому что очень расслабляется связочный аппарат, и чтобы вы не повредили голеностопный суставчик. Во время беременности должна быть устойчивая подошва, устойчивый каблучок, невысокий 3-4 сантиметра. Это и полезно, и красиво, и удобно. Ножки испытывают определенную нагрузку, появляются отеки, склонность к венозной сеточке проявлению, в тяжелых случаях к варикозному расширению веночек. Поэтому контрастные души для ног. Удобная обувь, отдых в приподненном положении ножки должны быть на подушечке. Если вы сидите или лежите, или на одеяло положить, чтобы улучшить венозный отток. Сейчас проводы соконь. О, платье это особое тело. Я считаю, что самая благодатная пора в жизни женщины беременность, когда очень полезно и красиво носить сарафаны и платья. Вот юбочки и брючки. Если и носить, то только с специальной резиночкой. Ну, в общем-то, вот сейчас лето, такая прекрасная пора.